Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, засновник «Східна правозахисна група», політичний аналітик. Пане Павло, вітаємо вас. Селям алейкум. Да, витаю вас. Хотела бы нашу беседу начать со следующих новостей. Вот недавно самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко сделал очередное заявление. Он сказал, цитирую: «Нам война не нужна, мы никуда не собираемся идти». Только несколько недель назад он говорил о том, что якобы Украина готовит нападение, и они готовы там защищаться. Ну, в общем, у Александра Лукашенко 7 пятниц на неделе. О чем это говорит? Вот Россия и Беларусь, они используют старые методы работы спецслужб. Я такие методы наблюдал вот на временно оккупированных территориях. У них КГБ, а вот в Беларуси КГБ, они у них снимают срезы общества. Ну, то есть, что общество волнует, что не волнует, там вот. Как бы они такую проводят социологию для диктатора фактически. И вот после его заявления о том, что вот-вот начнется война, общество как бы там все сильно взволновалось, да, то есть как бы не на шутку взволновалось, да, потому что уже все видели, что в течение полгода есть. И, соответственно, спецслужбы доложили об этом Лукашенко, и вот он вот точно так же, как это бывало и в России, на временно оккупированных территориях, начинает откатываться назад с одной только целью, для того, чтобы успокоить общество свое внутри. Да. Потому что у него нет такого контроля спецслужб над армией, у него нет такого контроля спецслужб над, скажем, общественными там движениями неформальными, которые существуют на территории Беларуси, да, потому что мы видим сейчас, что там вот те организации, они развиваются подпольно, многие активисты выехали там в страны Прибалтики, которые там недалеко расположены от Беларуси. То есть он просто хочет успокоить общество для того, чтобы не было внутреннего переворота внутри Беларуси под этой эгидой, поэтому он это заявляет. Но это как бы, ну, это ложь. Да, естественно, если его прям сильно додавит, нажмет на него Путин, я думаю, что он все-таки никуда не денется. Ну вот есть такое мнение среди многих политических аналитиков, что Александр Лукашенко находится в неком цугцванге. С одной стороны, Путин на него давит, чтобы он вступил в эту войну уже официально, и Путину отказать он не может, потому что если не Путин, то Александр Лукашенко вовсе король голый. Но с другой стороны, пустить свою там 60-тысячную армию в Украину он тоже не может, потому что единственная сила внутри Беларуси, которая его поддерживает, это его армия. Учитывая, что здесь вооруженные силы Украины за 7 месяцев войны уничтожили больше 70 тысяч российских военных и ранили в 2 раза больше, то, ну, что говорить про белорусскую армию, которая по сравнению с украинской не такая боеспособная. И потерять эту силу означает полностью потерять свою должность, свое место в Беларуси, и ему придется туда куда-то в Ростов-на-Дону к Януковичу бежать. То есть так ли это действительно, на ваш взгляд? Ну, я тоже играю в шахматы, и в данном случае я бы так сказал, это не цуцванг, когда твой следующий ход, каждый твой следующий ход ухудшает твое нынешнее положение. Угу. А это патовая ситуация для Лукашенко, потому что у него не осталось ходов. Ему либо вступать в войну, либо не вступать в войну. Вступает в войну, да, он теряет все. Не вступает в войну, он теряет все, но только немножечко раньше. То есть начнется там опять какие-то либо перевороты, либо еще что-то. Да, тем более я думаю, что московские, кремлевские спецслужбы полностью контролируют Лукашенко, весь его график передвижения. Как только он им станет не нужен, они его очень быстро ликвидируют, я в этом полностью уверен. Поэтому для него это патовая ситуация. Насчет армии, понимаете, вот что я вам скажу. Всегда, когда идет военные конфликты, армия делится на офицеров и солдат,
на генералов и среднее, ну, как бы и среднее звено офицеров. Вот, наверное, Лукашенко поддерживает генералитет и, возможно, среднее звено офицеров, потому что там зарплата хорошая. Солдаты, да, то есть вот солдатский корпус не поддерживают абсолютно, потому что никто не хочет воевать. Да, и вот наша задача и задача, в принципе, международных партнеров доносить до рядового состава вооруженных сил России и Белоруссии о том, что вы давали присягу Родину защищать, а не нападать на соседние страны. Если мы с вами вспомним, как именно Российская империя вышла с Второй мировой войны, а вот точно так же. Солдаты начали не подчиняться приказам офицеров, они заявили о том, что они не хотят воевать. У них появились целые солдатские там самоуправления организации. И вот таким вот образом Российская империя вышла из Второй мировой войны тогда. Первой мировой войны, прошу прощения. Вот тогда. Точно так и здесь. Поддерживает кто? Генералитеты. А обычный солдат в той же в России, в Белоруссии, да, которые едут, они едут воевать, да, они оккупанты, я их не оправдываю, да, но они едут воевать в ошметках, да, то есть без экипировки, без ничего, все остальное украли. Украли кто? Генералы, им позволили это сделать, поэтому они и поддерживают. То есть ничего общего с какими-то принципами нет. И, соответственно, здесь Лукашенко это прекрасно понимает. Если будет бунт в стране, то это уже не будет бунт за Лукашенко или против Лукашенко. Это будет бунт за жизнь белорусов, где Лукашенко будет на стороне смерти белорусов, потому что он хочет их втянуть в войну. И он понимает, что тогда ему не выжить точно. И генералы его не спасут, потому что как только они увидят, что уже, к примеру, Лукашенко Путину не нужен, так он и генералам не будет нужен. Потому что понятное дело, что придет какой-то новый Лукашенко, новый диктатор, или придет какое-то новое демократическое правительство, этих генералов не будет в принципе. И здесь принцип коллективности, он уходит, и солидарности вот этой диктаторской, он уходит на второй план. Каждый боится за то, что он награбил за это время, за свое положение, как минимум за свою семью. Все, ни больше, ни меньше. Поэтому я не думаю, что армия поддерживает Лукашенко. И Лукашенко это понимает. Есть отдельный генералитет, который сейчас не может совладать с солдатскими и офицерскими корпусами там. Потому что, надо же понимать, воюют-то не генералы, воюют-то люди. Генералы только приказ отдают. И вот наша задача делать так, чтобы приказы эти не выполнялись и этим приказам не подчинялись. Скажите, а как долго, на ваш взгляд, Александр Лукашенко сможет лавировать между заявлениями: вот на нас планируют напасть, мы должны защищаться, и мы не планируем воевать, это не наша война? Смотрите, по информации, которую давали эксперты разные, да, в том числе и военные, что Лукашенко хотят зимой использовать. Да. То есть это граница, болото, которые замерзнут, да, там, ну и так далее. То есть, поэтому я думаю, что как бы ему необходимо, если он хочет сохранить статус-кво, такой, как сейчас у него есть, фактически, скажем так, не агрессор, а партнер агрессора, вот скажем так, да, то ему необходимо лавировать еще, как минимум до середины января. Потом уже как бы там остается февраль, уже там какая-то ситуация, то есть как бы вот я думаю вот так, да, соответственно. А плюс он рассчитывает, что за это время понятно, что вооруженные силы Российской Федерации, оккупанты, они потерпят несколько крупных поражений здесь. Он надеется на то, что ситуация может измениться, и что-то еще фактически будет не на стороне Беларуси. Ну, то есть, к примеру, вот сейчас идут бои на Херсоне, да, соответственно, там укреплять. Вот Лукашенко надеется, что будет еще несколько таких реперных точек, и просто Беларусь тут сможет просто вот так вот проскочить.
Но если мы говорим о том, что Россия стягивает свои войска сейчас еще больше в Беларуси, недавно были опубликованы спутниковые снимки относительно того, что увеличивается количество военной техники на белорусской границе с Украиной, можем ли мы говорить о том, что Россия может осуществить попытку второго вторжения и захвата Киева? Ну, попытка, да, конечно, может быть. Она может быть всегда, Мгм. не только на территории Беларуси, но и там с территории там, с той же Сумской, там, Черниговской области. Но эффект неожиданности потерян. Да. Линии обороны уже укреплены со стороны Украины. Уже такой легкой прогулки, когда они просто пересекали границы Украины, да, вот там и доходили, к примеру, там до Гостомеля или до украинских городов уже в пригороде Киева уже, естественно, не будет, да, это раз. Мгм. Плюс второй момент, на тот, вот, хотел сказать год назад, но скоро уже будет год назад, в феврале 2022 года еще не были сформированы подразделения территориальной обороны. То есть они тогда начали формироваться, но по сути они начали наполняться только тогда, когда вот уже враг пришел в Украину. Сейчас это уже все сформировано, сейчас это все уже на других рельсах. Сейчас есть международная поддержка, есть оружие и так далее. Поэтому попытка может быть, но я думаю, что это просто принуждение Украины к миру. То есть вот таким образом оккупант пытается напугать. Ну, вот они же, посмотрите, как действуют. Они ж, там Трамп начал выступать, почему с Россией надо дружить. Там Илон Маск что-то заявил. А это ж мы только как вершину айсберга видим, да. А вот я, как правило, смотрю, знаете, там на какие-то страны европейские, что заявляют там лидеры рабочего движения, то есть левые так называемые политические игроки в странах, то есть средняя, да. То есть Российская Федерация активизировала своих агентов влияния на всех направлениях, чтобы принудить Украину к миру. Тут же они массированно обстреливают Киев, тут же они стягивают оружие. То есть что они делают? Они просто давят на Украину, на население Украины, чтобы, возможно, население Украины давило на свое правительство о том, что мы уже устали, давайте как-то садиться и договариваться. И для Путина это самый идеальный вариант, потому что он бы хотел сохранить сейчас те территории, которые он аннексировал, да, сохранил дорогу в Крым, да, сухопутный коридор в Крым через оккупированную территорию Донецкой области от Ростовской области, акваторию Азовского моря, и дальше вел переговоры до определенного набора сил, да, и повторного там или вторжения, или повторного ультиматума, что там у него может быть. Поэтому вот как-то так. Мобилизацию, вы знаете, недавно ведь объявил Путин, и в Генштабе Украины сообщили о том, что им удалось всего лишь мобилизовать 200 тысяч из объявленных 300. Наблюдаете ли вы реальные проблемы в России с этой мобилизацией, если мы говорим о том, что они призвали 200 тысяч, что это кто? Какие это районы? Есть ли у вас эта информация? Ну, смотрите, районы разные. 200 тысяч – это цифра, понятно, что она не соответствует действительности. Мобилизовали они больше. Вот, просто Больше? они, да, они просто эту цифру не распространяют. Незначительно больше. Там, по-моему, мне говорили что-то до полумиллиона. Я Мгм. знаю, что эти новобранцы, которых мобилизировали, частичная мобилизация, они проходят сейчас обучение в полигонах, в том числе и на оккупированной территории Луганской, Донецкой области. Ну, местные жители сообщают о том, что появились новые лица, новые люди. Там в Да. Антрацитовском районе есть полигон и так далее. То есть они их еще, насколько я так понимаю, в бой не кидали, кроме как вот на Бахмутском направлении. Мгм. Плюс, кроме этих частично мобилизованных, да, есть еще, проходит же до сих пор принудительная мобилизация на временно оккупированных территориях Украины. Сейчас она, когда вот он объявил, Мгм. да, конечно, которым насильно выдали бы российские паспорта. Сейчас, когда они объявили военное положение на этих временно аннексированных территориях, то ситуация усилится, и как бы они будут больше
набирать, ну, принудительно мобилизовывать. Да. То есть они уменьшают протестный потенциал у себя, да, то есть вот то, что я вам говорил в начале, потому что померили, когда он объявил про эту мобилизацию, и люди в ужасе были, такого никогда не было за правления Путина. Вот он сейчас хочет просто снять напряжение там с Москвы, с других регионов, да, перекинуть это на временно оккупированные территории Украины, там, где он объявил военное положение, вот, и фактически воевать против Украины людским ресурсом, да, который был у Украины до 2022 года, 24 февраля. А давайте вот на этой теме Да. немного, извините, я вас перебила, подробнее остановимся. То есть они принудительно призывают в армию граждан Украины на временно оккупированных территориях Украины. Есть ли шанс отказаться у граждан Украины идти в оккупационную армию? Если да, то как? Если нет, то почему? И какая санкция может за это последовать со стороны оккупантов? Смотрите, они же на эти территории уже распространили российское законодательство. За отказ от мобилизации 10 лет тюрьмы по российским законам. То же самое сейчас действует на временно аннексированной территории. Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонской областей. Соответственно, отказываешься 10 лет. Зная то, как, кроме того, они сейчас берут, интегрируют места лишения свободы на этих территориях в Федеральную службу исполнения наказаний, в российский ФСИН. Кроме того, еще в 2018 году была проведена сходка воров в законе, по которой вор в законе по кличке Осетрина стал так называемым смотрящим за оккупированной частью Луганской и Донецкой областей от России. Тобто, понимаете, они полностью интегрируют всю эту вот тюремную систему. Для чего? Для того, чтобы когда люди вдруг, если будут массовые отказники, они туда приходят в эти российские, в тюрьмы на оккупированных территориях, где российское руководство, они им там устраивают такую жизнь со всех сторон, в том числе и со стороны криминальных авторитетов, что человек сам потом будет умолять, просить сойти на фронт. Ну, людей просто ломают. И как мы видим, Пригожин свою армию именно из заключенных набирает. Кроме того, мобилизация проходит принудительная, в том числе и в местах лишения свободы ЛНР, ДНР, незаконных вооруженных формированиях под контролем. И уже теперь выходит за, там, например, уж на этих территориях Херсон, Запорожье, Запорожская область, остались места лишения свободы, в том же Бердянске, в тоже СИЗО в Херсоне и так далее. Вот. Отказаться ты не можешь. То есть, вот поверьте мне, тебя или посадят в тюрьму, либо же под дулом автомата тебя заставят прийти в призывной пункт. Вот я лично, моя коллега Вера Ястребова, она координировала протесты женщин на оккупированной территории Луганской и Донецкой областях, которые вот были в мае тогда, вот они, немного они остановили эту принудительную мобилизацию, да. И один человек сдался в плен из этого вот сообщества женщин, да, они нам позвонили, говорят, там принудительно мобилизованный учитель, он сдался в плен в ВСУ. Вот, можете как-то там на него выйти, пообщаться, там ему адвокат нужен, но они к нам обратились, эти женщины. Мы вышли, пообщались, как бы, да, реализовали его право на защиту, но он нам рассказывал, как его принудительно мобилизовали. Он учитель информатики, 91-го года рождения. Работал в Донецке в школе, никогда не состоял там в каких-то политических партиях. Пришли с автоматом, комендатура военная, 3 человека под конвоем и отвели на призывной пункт. Сказали, если ты сейчас не пойдешь, да, то ты сегодня идешь домой, мы приходим к тебе вечером, уже большим количеством, и забираем тебя прямо с дому, предварительно проводим обыск. А у тебя там маленькие дети, это они ему так сразу сказали. И человек молча взял и пошел туда. Параллельно его семья писала куда только можно, чтобы его типа как бы вернули, потому что он учитель. Вот. Но он увидел ВСУ и сдался в плен. Все. То есть это один из примеров, как они принудительно мобилизовали. Я лично видел документы и читал,
как шахтеров, которые ехали на шахту работать 23 февраля, высаживали из автобусов и под конвоем гнали на призывные пункты. То есть это вот так проходит. В Российской Федерации сейчас то же самое было, но вы же видели, начали гореть военкоматы, начали убивать военкомов. То есть Россия начала погружаться в хаос. И они снимают мобилизацию в России, да, нам говорят, что там прекратилось, выполнен пункт. И тут же объявляют военное положение на временно аннексированных территориях для того, чтобы этот ресурс набрать с этих территорий и не поднимать протестные настроения именно на территории России. Давайте обсудим тогда варианты людей, действий людей, вот, которых вынужденно призывают в российскую армию. Тут вариантов на самом деле ведь немного. Либо ты идешь в российскую армию, это пушечное мясо, ты умираешь, либо ты идешь 10 лет в тюрьму, либо идешь в российскую армию, сдаешься в плен, но, насколько я понимаю, сдаться в плен не так уж и просто. Это ведь нужно дезертировать с российской армии, пройти фронт и сдаться украинским вооруженным силам. Это, насколько я понимаю, непросто, или же я ошибаюсь? Вот как вы это прокомментируете? Смотрите, на самом деле есть вариант, но тут необходимо знакомые врачи. То есть тебе врач пишет справку, что у тебя там, к примеру, какая-то болезнь, непопулярная. Когда на этапе медкомиссии, правильно я понимаю? На этапе, когда тебя еще не призвали. Ну, давайте вот, пользуясь случаем, я как бы всем расскажу, тех, кто смотрит. Чтобы вы понимали, призывать будут всех на этих территориях. Пришла повестка, не пришла, тебе она может прийти. Необходима справка, направление в больницу Российской Федерации, чтобы там пройти лечение, пройти обследование. К примеру, там может быть какая-то болезнь, я не знаю, непопулярная, в том числе там вплоть до геморроя там, и так далее. Все. Необходимо понимать, что на временно оккупированных территориях проблемы с медициной колоссальные. Нет лекарств, нет врачей, получить медицинскую помощь нереально. Пишется справка, что какому-то человеку необходимо пройти медобследование, к примеру, в больнице Ростовской области. С этой справкой человека выпускают без проблем, потому что больница Российской Федерации выдали, и все. То есть, как минимум в этой справке можно указать, что необходимо. Если его все равно с этой справкой не выпускают, человек идет в администрацию оккупационную, пишет письмо о том, что на основании этой справки прошу мне предоставить проезд. Все, выпустят. Мы так делали, вывозили людей. Человек выезжает на подконтрольную территорию Российской Федерации и пробует выехать уже за пределы Российской Федерации. То есть вот этот путь, он еще сохранен на сегодняшний день. И когда будет сейчас вот у них действовать это военное положение, там полностью у них, они делают такой контроль ужесточения, что практически все закрыто. И вот эта справка, это будет такая вот своего рода проездной билет из зоны оккупации на территорию Российской Федерации. Оттуда уже можно выехать через границу в любую другую страну, тем более если у человека сохранил украинский паспорт. Вот. Соответственно, проблем с этим не будет. Главное выехать из зоны оккупации, потому что в Российской Федерации идет принудительная мобилизация только по тем секторам территориальным, где действуют военкоматы. То есть, если человек приезжает, к примеру, там, с Донецка или с Луганска, там, поселяя, его никто не будет трогать, потому что он не стоит на воинском учете этой территории. Его там даже в базах нигде нет. Поэтому главное это выехать из зоны оккупации. Вот как один из примеров я рассказал. Мы так вывезли более 10 людей, пока там были врачи на местах. Это через территорию России, а на подконтрольной Украине, территории Украины, возможность выехать есть через оккупированные территории? Нет. Нет, сейчас нету, сейчас нет.
Но они то закрывают, то открывают. Ну, сейчас как бы нет. И смотрите, подозрение будет, препятствие будет. Там оккупанты препятствуют, они прямо не дают. То есть мы, когда изобретали этот момент, то есть мы вот продумывали, да, что такая справка на территории России, ты не вызываешь никакого подозрения, а дальше ты уже поехал, куда тебе надо. А если ты уже сразу на территории Украины, то там начинается, там ищут 1001 способ, чтобы тебя не выпустить. Мгм. А что касается вот, сдаться в плен, насколько это реально? Ну, это тяжело, вот, это тяжело. Тут, наверное, проще, ну, опять же, сдаться в плен, тут либо подразделение сдается, Мгм. либо же человек ждет, когда его, ну, как бы будет бой с ВСУ, они вывесят белый флаг и сдадутся, то есть, как бы, ну, вот так вот просто прямо прийти и сдаться. Ну, есть же сейчас программа, да, то есть, как бы, «Хочу жить», Да. которую запустили в Украине. Соответственно, она как бы работает. Но опять же, надо понимать, какой бой, какая ситуация и в каком плане, ну и в какой ситуации именно необходимо сдаваться. Мгм. Ранее Россия на временно оккупированных территориях формировала концентрационные лагеря. Что сейчас происходит вот там, в этих лагерях? Продолжает ли она их формировать? Какая последняя информация у вас? Некоторые расформировала, потому что ну, эти фильтрационные лагеря, они были фактически нужны для того, чтобы человек прошел фильтрацию. Да. А там дальше было уже видно, либо на территорию Украины, либо на территорию России человек принудительно депортировался, либо задерживался, либо его оставляли в покое. На сегодняшний день такие фильтрационные лагеря, они сохранились. Да, то есть как бы. Но такие вот временные, которые располагались там или в школах, или в детских садиках, или в каких-то других административных устройствах, они просто переквалифицировались. Так. Теперь там содержат отказников. Российских отказников и отказников из числа принудительно мобилизованных жителей ОРДЛО, скажем так. Ну, я за ОРДЛО конкретно знаю. Да? То есть вот они По сути, переквалифицированы. это такая тюрьма, место отбывания срока? Или что? Это, знаете, как это не тюрьма, это просто вот какое-то здание, помещение, которое переоборудовано под изоляцию. Это такой, в принципе, изолятор. Цель вот этих вот фильтрационных мест лишения – это изолировать человека до особого распоряжения, для того, чтобы приняли решение, что с ним делать. Вот в этот период человеку надо где-то быть. Вот они сделали такие тюрьмы для отказников, фактически изоляторы, да, где они там в ужасных условиях их содержат. Для вот этих вот принудительно мобилизованных, которых просто вот его арестовали, его нельзя, к примеру, отправлять в места лишения свободы, потому что, ну, фактически у них там действует какое-то псевдозаконодательство, Мгм. и, соответственно, там следственный изолятор Луганска, он требует какие-то документы, чтобы были сопроводительные. Вот они придумали такие неформальные тюрьмы, которые позволяют человека изолировать, там, предоставлять к нему доступ, может быть, использовать, пытать, бить, там, еще что-то, без каких-либо там, знаете, документов. И вот таких вот мест лишения свободы они просто переквалифицировались, потому что всех, кого надо, уже Россия принудительно депортировала. Остальных, которые подлежали принудительной депортации, они либо посадили в тюрьму, либо присвоили статус политзаключенного Мгм. и потом внесли в обменный фонд. Но теперь у них появилась проблема с отказниками и дезертирами, и они эти тюрьмы используют именно для этого назначения. А вот относительно депортированных, кто эти люди? Почему их именно депортировали? Продолжают ли они оставаться на территории Российской Федерации? Есть ли возможность покинуть Россию и приехать в Украину? Вы знаете, в зависимости от региона. Мгм. Там была четкая задача в начале войны от правительства Российской Федерации. У меня даже где-то сохранено, где-то есть документ, именно перечень, сколько жителей каждый регион России должен принять. И там все были полностью регионы по количеству людей. Это был март месяц, то есть сразу в начале войны.
И, соответственно, оккупационные администрации в Луганске и Донецке выполняли задачу правительства Российской Федерации по наполнению этих регионов. И, соответственно, там вот вообще было без разницы. Выполняли списочный план. Кто-то из людей, это были в основном люди преклонного возраста, которых обманули, сказали, что сейчас будет война и так далее, мы вас хотим спасти, эвакуировать. И вот так вот люди потом очнулись, а они уже на Дальнем Востоке. Вот. С Дальнего Востока приехать, ну, скажем так, можно, но это, во-первых, стоит денег, у людей там денег нет, а во-вторых, как бы с ними там начинают работать местные спецслужбы, которые фактически вот таким вот образом, местные спецслужбы, которые вот таким вот образом, как вам сказать, ну, то ли просто контролируют их, то ли еще что-то, Вербуют, то ли возможно. фактически они их просто берут под списочный состав и просто докладывают, что столько-то людей там. Некоторых по программе МИД Российской Федерации соотечественник они трудоустраивают и дают даже какое-то жилье, но это жилье ужасное, это не то, что было, к примеру, там у человека в Донецке или в Луганске. Поэтому, ну, это же изначально было все инспирировано, то есть России надо было показать вот эту картинку, как к ней бегут в объятия много людей, но за вот этим вот приказом о том, чтобы организовали эвакуацию, получилась принудительная депортация, да, то есть как бы, и, соответственно, каждый чиновник в России на местах, выполняя преступный приказ, создал вот такое огромное явление, которое можно назвать только преступлением против украинского народа и местных жителей на оккупированных территориях, потому что потом там были разные истории. Там, к примеру, выехал один родитель, а второй, к примеру, где-то там работал или еще что-то, а там родственники или детей оставляли с бабушками, с дедушками. Этих детей потом забирали в детские дома. Депутат Госдумы РФ Анна Кузнецова – это бывший омбудсмен Российской Федерации, детский омбудсмен. Сейчас на этой должности стоит ее человек, Марина Львова-Белова. Вот они являются вдвоем архитекторами вот этой вот принудительной депортации детей. Они там даже сделали транзитные временные пункты, куда отправляют ребенка, и потом с этого транзитного пункта на оккупированных территориях его отправляют в РФ. И в апреле по приказу вот этой вот госпожи Кузнецовой были ужесточены меры к содержанию детей в семьях на временно оккупированных территориях. То есть, другими словами, активизировались вот эти комиссии опекунские, не опекунские, там, которые просто ходили, видели, там, если ребенок с дедушкой, с бабушкой, ему там 15 лет, все, забирают. И вот так вот массово. И они даже эти пункты придумали, понимаете? То есть полное намерение к уничтожению украинской нации. Но это геноцид. Геноцид, конечно. А скажите, а что мы можем с этим делать? То есть есть ли какая-то программа нашего правительства по возвращению граждан Украины, которых вынужденно насильно депортировали? Есть координационный штаб в правительстве создан. Министерство реинтеграции этим вопросом занимается. Но я сторонник того, что необходимо создавать государственную службу в Украине по вопросам репатриации, как это было сделано в Израиле. А Потому что это, расскажите, пожалуйста, что это означает? в Израиле была такая спецслужба, она называлась «Натив». Она занималась тремя вещами. Она занималась репатриацией евреев из Советского Союза, которые были либо принудительно депортированы, либо скрывались, либо бежали. Они налаживали отношения с диаспорами еврейскими по всему миру. Да? И фактически третье, это они просто возвращали, вот через разные механизмы возвращали евреев на родину, в Израиль. Все.
Вот этим занимались вот эта спецслужба. Она до сих пор существует, только у нее там сейчас функционал изменился. Точно так же в Украине должно быть создано. То есть мы должны, первое, вот что необходимо сделать, это определить места, куда депортировали наших граждан. Второе, пытаться налаживать с ними коммуникацию, да, спрашивать, они собираются возвращаться, или они собираются там остаться. Ну, необходимо понять, чего они хотят, и необходимо понять, насколько, как их на сегодняшний день обработали. Ну, необходимо провести мониторинг их жизнедеятельности. Третий момент. Мы должны разработать перечень легальных и нелегальных способов возвращения наших граждан на подконтрольную территорию. Но это должна быть, понимаете, никакая общественная организация не справится, как бы вы ее ни финансировали, по одной простой причине. Потому что у государственного органа, у него есть полномочия, у него есть определенный набор инструментов государственных. Он может выступать в работе в содействии разными спецслужбами. Для того, чтобы общественной организации сделать хотя бы там 10 шагов, тех, которых может сделать государственный орган, ей понадобится год времени. Да, я это прекрасно понимаю, потому что так устроено демократическое общество. Да, мы работаем по закону. Для нас главное верховенство права. Поэтому это должна быть госструктура, программы. Мы должны разработать маршруты. Там, к примеру, человек там, через Китай выехать, еще как-то. То есть, вот как угодно. Потом дальше. Если этих людей возвращать, да, вопрос репатриации, возвращать куда? На оккупированной территории она еще не освобождена. То есть что делать с этими людьми? Ну, как минимум... Нужно создать условия для обеспечения их жизнедеятельности на подконтрольной. Естественно, на подконтрольной территории Украины, либо же договариваться с европейскими странами, которые поддерживают Украину, странами-партнерами, возможно, там есть. Ну, поверьте, 100, 200, 300 и больше украинцев, вот с малого начать, если мы хотя бы начнем часть из них возвращать, это уже будет большое дело. То есть мы покажем, что мы боремся за каждого украинца. Пане Павло, а скажите, граждане Украины, которые сейчас находятся на территории России, вынуждены насильно депортированы, они могут беспрепятственно покидать территорию России? Или же Россия создает какие-то все же препятствия? Ну, понимаете, они у них, когда их вывозили, они у них забрали, вернее, ну, не действительно были, у них там были у многих паспорта, так называемые ДНР, ЛНР. Они у них забирали документы, привозили без документов, выдавали какие-то временные талоны, заставляли оформлять паспорт Российской Федерации. И, соответственно, человек не выйдет без паспорта никуда. Соответственно, вот с этим была огромная проблема. Вот, это было в начале. Соответственно, люди, которые находятся там, то там есть разные условия. А некоторых уже после принудительной депортации, да, тоже забирали на процедуру фильтрации первичной. То есть они смотрели, как человек настроен, потому что там же тоже у них спецслужбы, тоже стукачи там есть. Соответственно, подавали сигналы на определенных людей. Поэтому, конечно, они препятствия создавали, но в каждом регионе России это действовало абсолютно по-разному. Необходимо же вообще понимать, что, к примеру, там сейчас украинцы есть везде, в каждом регионе принудительно депортированы. Даже Россия сама называет, что более 3,5 миллионов мы эвакуировали. То есть, мы же понимаем, да, что ни о какой эвакуации там речи нет, это просто депортация. Соответственно, сейчас там украинцы есть везде. И, соответственно, во многих районах Российской Федерации только в 2022 году они узнали, что есть какой-то там огромный военный конфликт с Украиной, длился 8 месяцев. А до этого кто там знал про этот Донбасс там в России, к примеру, там, в том же Екатеринбурге где-то или еще что-то. Да? Это только сейчас для них начало там до русских доходить. А до этого ж момента, была какая-то активная та часть россиян, которая интересуется политикой. Обычные люди об этом не знали. Но когда сейчас вот украинцы
переезжают, ну, вернее, их принудительно депортируют, они там находятся, они рассказывают, как это все было. Естественно, это негатив, ну, для нас позитивно, потому что это негативно влияет на Российскую Федерацию, потому что даже то, как вот сейчас принудительно депортировали наших украинцев, все прекрасно понимают, что это была принудительная депортация, что это этап геноцида украинской нации. Да. А скажите, а вот какую цель преследует этим Россия, если мы говорим про принудительную депортацию раз, и если мы говорим даже про принудительную мобилизацию, ибо какая мотивация у этих людей, которых Россия просто отправляет на смерть? Смотрите, во-первых, у России проблема есть. У них есть, вот там есть такой товарищ Мединский, он такой один из представителей радикального крыла националистов в Кремле. А так он же на переговорах представлял, да? Да. Вот он книги там по истории пишет, выступает. И вот у них там есть целый клуб, ну там есть, к примеру, такое название «Изборский клуб», куда входят такие российские философы, которые фактически являются очень жесткими националистами. Дугин, наверное. Туда входит Дугин, туда входит, Проханов туда входит, Аверьянов туда входит. Там огромное количество этих людей. Там их больше 30. Угу. И вот у них сейчас проблема. То есть они посчитали, что российской молодежи, которая рождается сейчас, на 50% меньше, чем тех, кто рождается из этнических семей, да, то есть из этноса. Угу. То есть, ну, к примеру, там буряты, дагестанцы, там ингуши и так далее. Да. И поэтому им необходимо, как они говорят, обелить русскую нацию. Понимаете? То есть за счет украинцев. И, соответственно, вот это есть одна из целей этой депортации украинцев и воровство детей. Я по-другому это назвать не могу. Вот это первоначальная цель. Если мы берем политическую цель, то я об этом неоднократно писал, и я убежден, что в 2023 году мы увидим создание, то есть реанимация так называемого союзного государства России и Белоруссии, которое создано в 1999 году до сих пор. И вот только сейчас его начали реанимировать. И туда войдут, ну вот если вы, не знаю, видели вы или нет, но если внимательно мониторить, то в Кремле же была подписана не только аннексия этих территорий России. Угу. Эти территории, по утверждению того же рупора Путина Пескова, они еще вошли в союзное государство. А теперь союзное государство на данный момент, оно создано как надгосударственное устройство. Его возглавляет Лукашенко сейчас. Угу. И, соответственно, они говорят, что границы союзного государства расширились, и поэтому Беларусь должна вступить в войну для защиты этого союзного государства, но тут Лукашенко тоже ставит им палки в колеса, потому что там должна пройти ратификация вот этих вот внутренних органов. Там же они понасоздавали с 1999 года и парламент союзного государства, и администрация, и правительство, и у них есть бюджет. И только в этом году, в апреле, впервые приехал на Донбасс секретарь Генерального совета этого союзного государства Дмитрий Мезенцев и выделил 3 миллиарда рублей на поддержание оккупационных администраций еще в апреле 2022 года. Ну вот, то есть. А наблюдатель? Да. Да, пожалуйста, я вас перебила. И то есть как бы сейчас они хотят воссоздать, потому что союзное государство это является условием Путина для транзита власти. Транзита власти? Да. Да, транзита власти. Ну, то есть, Путин готов покинуть пост президента РФ, но Путина можно либо на повышение, либо в гроб. В гроб они его еще пока не собираются ложить, а для того, чтобы он стал... Ну, то есть, вот генеральным секретарем этого союзного государства. Хорошо, а если мы говорим о транзите власти, то кто преемник Путина?
ну, как бы многие эксперты там говорят, сын Патрушева и так далее, но насколько я вижу, будет триумвират. Так. Такое уже было после смерти Сталина. То есть спецслужбами руководил Берия, партией руководил Хрущев, а правительством руководил Маленков. Вот сейчас я вижу, что, скорее всего, Мишустин останется премьером, Патрушев будет руководить спецслужбами, да, и будет какая-то особая роль у Собянина. Вот. Ну, у него как бы сейчас очень крепкий такой клан, нейтральный причем, не партия мира, не партия войны, а вот просто поддержание президентского курса. А кто будет президентом, да, то есть как бы сын Патрушева там или еще кто-то, это, ну, как бы вопрос, ну, риторический, то есть тут никто не угадает. Но то, что я вижу, это триумвират. И в подтверждение этому недавно Путин поставил руководить нацпроектами этого Собянина и Мишустина. В свое время, перед транзитом власти, помните, который был, Медведева, да, поставили? Да, да. Ну, рокировочка была такая. Да, рокировочка, да. Путин тоже назначал людей, которые будут руководить национальными проектами. Тогда это был Сергей Иванов и Дмитрий Медведев. Вот. Сейчас произошло вот практически то же самое. Мишустин, Собянин. Вот. Поэтому, да. Никакого противостояния элит башен Кремля сейчас нет? Нет, оно, конечно, есть, всегда было и будет. Это в любой структуре власти будет противостояние. Но пока живой Путин, вот он видит так. Я иду руководить союзным государством, создаю системы противовесов, триумвират. Они пишут там какое-нибудь законодательство так, что президент России ничего не может сделать без там, подписи президента союзного государства, понимаете? Вот. И как бы он держит это на контроле. Но все равно транзит власти какой-то пошел. Но как только что-то случается с Путиным, вот эта вот система триумвирата, она просто начинает грызть друг другу глотки. В принципе, я же еще раз говорю, русские ничего придумать не могут новее, потому что мы с вами начинали разговор и говорили, вот КГБ, спецслужбы, методы, депортации, опять же, что тогда была депортация крымских татар, что сейчас депортация Украины, ничего нового придумать не могут. То есть они все черпают из истории, что они делали. Кстати, вот в подтверждение своих слов, недавно Ксения Собчак давала интервью каналу Рабкор. YouTube-канал, это такой леворусский, левополитический канал, где она сказала, вот, что разговаривала с одним человеком, близким к Путину, и она спросила, а у него хоть советники есть? Он говорит, ну есть. Говорит, он сейчас советуется с Екатериной, с Иваном Грозным. Она на полном серьезе об этом сказала. То есть я к чему говорю? К тому, что они просто смотрят то, что уже было в истории. И вот этот вот триумвират, то, который вижу я, то есть я постоянно слежу за этой российской политикой, собираю какую-то информацию и так далее, и вижу, вот что они делают, потому что на оккупированной территории сейчас будет огромный передел власти. И это подтверждается, я недавно написал статью там, в блоге на 24 канале, где полностью написал пофамильно, кого назначили на оккупированных территориях представителями партии «Единая Россия», региональными представителями. Вот из всех оккупационных администраций, которые были с Путиным на подписании вот этого вот соглашения об аннексии территории, да, назначили только Пушилина. Всех остальных не назначили. Понимаете? И кроме там этого, есть другие там партии, которые создавали свои представительства, там коммунистическая партия, то есть и так далее. Ну, об этом отдельно поговорим. Если вернуться к триумвирату, то фактически вот Путин хочет сделать такую вот систему противовеса внутри, чтобы еще дальше продолжать балансировать
балансировать на вот этих вот сдерживаниях и противовесах. Вы же видите, даже сейчас вот там Кадыров начал голос поднимать с Пригожиным, Пригожин. да, там российские генералы и так далее. А есть же еще правительство, вот такие как люди, как Собянин, Мишустин, которые тоже находятся в поле игры, но которые пока молчат. И к спецслужбам и военным они не имеют отношения, но у них есть тоже немалый финансовый ресурс. Да? И что самое главное, у них есть аппаратное управление. То есть люди, аппаратчики, которые там сидят и принимают решения, везде натыканы. Они тоже там присутствуют, и их нельзя списывать со счетов. Потому что если мы вернемся к транзиту власти в Союзе, которая произошла после смерти Сталина, то как раз там вот этот триумвират, он просуществовал полгода, а потом это привело к ликвидации Берии. Хотя на тот момент все давали и делали ставку, что именно Берия станет после Сталина, потому что у него в руках силовой орган. А победили аппаратчики. Поэтому сейчас будет то же самое. То есть вот Путин так себе наметил, но... Скажите, пане Павло, а насколько успехи вооруженных сил Украины на фронте, постепенная деоккупация наших территорий, которые Россия оккупировала после 24 февраля, влияют на все эти внутреннеполитические процессы РФ? Напрямую влияют. Я всегда говорю, вот когда пишу какой-то пост, я пишу, что это всего лишь планы Кремля. ЗСУ полностью их корректирует и ломает. Да. То есть полностью зависит. Я не помню, вот как-то слушал по радио одного политолога, коллегу своего. И вот он сказал, что сейчас Украина и украинский народ – это самая главная оппозиция в Российской Федерации. Потому что никто из всех элит не смог сделать то в Российской Федерации, что сделала Украина. На сегодняшний день это действительно так и есть. Любая деоккупация самого малого количества населенных пунктов производит в России эффект разорвавшейся бомбы. Начинают там переживания, начинают думать, что вот они сейчас сюда придут, к нам придут и так далее. То есть это, вот даже давайте так, частичная мобилизация привела к тому, что с России просто начали бежать люди. Ни одному оппозиционеру в России не удалось сделать что-то подобного, в принципе, со времен Болотной площади протестов там. Соответственно, мы можем констатировать, что успехи вооруженных сил Украины в борьбе с оккупантом, они полностью ломают планы Кремля и заставляют Кремль делать все новые и новые ошибки. А окружение Путина ставит ему в укор то, что он уже не может руководить страной в связи с тем, что вот допущены такие-то ошибки, там были просчеты вооруженных сил Украины, там, ну и так далее. То есть, да, что он допустил определенный перечень ошибок, принял такое решение, и теперь расхлебывают все это окружение. А вы знаете, я вам так хочу сказать, ну, точнее мне говорил коллега-политолог, я же сейчас на втором курсе аспирантуры вот как раз пишу диссертацию, связанную с Россией. И так случилось, что я в 2021 году познакомился с некоторыми политологами, там, Казахстан, Россия. И вот он говорит, что вы очень много возносите Путина. Он всего лишь координатор политбюро. Это я вот дословно сказал. Он просто координатор политбюро. Там есть конкретные люди, принимающие решения. И он просто вот координатор. Это, так говорит, случилось в последнее время. Поэтому, скажем так, координаторы уже намекают, что ему пора на покой. И это только все благодаря вооруженным силам Украины. Потому что именно они показывают и указывают политический путь в Российской Федерации, в том числе политическим элитам. И последнее, что я у вас хотела спросить, вот буквально 4-5 минуток до завершения нашего эфира, это возможные протесты в самой России в связи с давлением на саму Россию со стороны Запада, санкции, экономика, политика, дипломатия и так далее. Вот эти протесты, они реальны или нет? Пока нет. Объясню почему. Любые протесты необходимо раскачивать.
Любые протесты необходимо раскачивать. Их надо Некому организовывать. раскачивать? Есть кому, но все эти, кто находится, они все за границей. Всех остальных пересажали в Россию. Ага. Начинать необходимо с заграницы, с российской иммиграции. Оттуда надо начинать. Пользоваться инструментом того, что многие русские выехали в Грузию, в Казахстан, в другие страны. И необходимо с ними там начинать работать, чтобы тогда, когда они вернулись, они выходили на протесты. Для любого протеста необходима подготовка, необходимо либо лидер, либо лидеры протеста. Необходима идея протеста. То есть против чего они собираются выходить. Спросите сейчас русских, они вам не ответят, против чего мы хотим. Вот все, что они ответят, они скажут, мы хотим жить так, как раньше. Но для того, чтобы жить так, как раньше, вам надо сменить диктаторский режим, сформировать демократическое правительство, отозвать все те инициативы, которые создал диктаторский режим по преступлению, осудить действия диктаторского режима за весь этот период, и тогда только вы вернетесь к нормальной жизни, и то не сразу. Но вы знаете, я интуитивно вам говорю, что мы с вами еще скоро услышим, я его так называю, 20-й съезд партии «Единая Россия». Почему 20-й съезд? Потому что 20-й съезд партии КПСС это был съезд развенчания культа личности Сталина, его обвинили во всех смертных грехах. Вот я уверен, что мы с вами скоро что-то подобное увидим и в Российской Федерации. Вот мой прогноз, что это будет 2023 год. Подивимось. Дякую вам дуже, пане Павло. Спасибо большое, что Навзаимно. нашли время и подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. До новых встреч. Спасибо. До свидания. Всего доброго. Павло Олесянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, засновник Східна правозахисна група, був з нами на прямому зв'язку. Оставайтесь Первым Крымско-Татарским.